Привет всем! И сегодня мы снимаем поджиг спичек. Сейчас все будет. Вот тут все горит, как вы видите. Канал я не представил ваш. Мой канал называется Greenland. Ты видео сказал. Green Lantern. Да, пятерочек, чего уж страх, не против. Я мокро прану. Может, сегодня будем? Корсар кидай в костер прямо. Давай. Держи камеру! Держи! Камеру! Сейчас мы кинем пару корсаров Первый корсар. в костер. Даже не поздравляю. Это все. У меня корсар другой был. Намного лучше. Прикольно уже. Давай еще одну. Давай. Ты мне пару штук дай тоже. Тебе? Да? Ты что? Дай. Ты же мне говорил, что дашь. Что за фигня? Почему они так мало-то? Что за херь? Блин, снег попал. Зачем? Просто ты мне обещал, что ты автор с корсаром.